А перед началом просмотра данного видеоролика советую подписаться на мой канал. Здесь вы найдете гигабайты годного контента, начиная от выживания в постапокалиптических мирах и заканчивая диким трэшем в мире GTA. Ссылка в описании. Как же приятно спустя 10 лет вернуться в игру. Игру, с которой у тебя связаны, наверное, самые светлые воспоминания твоей геймерской карьеры, может, если можно так назвать. И пока геймеры всего мира спорят, удалась ли седьмая часть или скатилась в кулак игроиндустрии, я решил перепройти, наверное, самую удачную, на мой взгляд, часть из всей франшизы. Всем привет, с вами Вест, и это... Resident Evil 4. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished. Six years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family. Cornel, why am I the one who always gets the short end of the stick? You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies. Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter. What? All by yourself? I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did. Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic. I'm counting on you guys. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission? Freezing. So cold all of us are it. Must be my imagination. Sorry it took so long. Just up ahead is the village. I'll go and have a look around. We'll stay and watch that car.
don't want to get any parking tickets. Right. Parking tickets. Good luck. Jeez. Who are these guys? Did you say something? Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission. Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right? That's right. She's the daughter of the president. So try to behave yourself, okay? Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap. I'll try to find some more information on my end as well. Good. Talk to you later. Leon out. Ну что ж, ребятки, вот игра встречает нас таким вот не очень уж и коротким роликом. Так. Расскажу сейчас немного о сюжете. Сюжет игры разворачивается спустя 6 лет после действия игры второй части. То есть играем мы за Леона С. Кеннеди. Это бывший оперативник полицейского участка Раккун-Сити. Ныне он является спецагентом правительства США. У президента похитили дочку. И на ее поиски отправляют как раз таки Леона. Так. Сейчас я немножко с управлением разберусь. Играю я на джойстике, поэтому могу немного тупить. Так. Действия игры будут происходить в испанской деревушке. Но это одна из локаций, насколько я помню. То есть дочку президента похитили прямо из колледжа. Неизвестный культ, и нам предстоит найти ее. Нас привезли к окраинам деревушки. То есть два бравых полицейских. Так, отлично, двери открылись, давайте зайдем сюда. О, кто-то есть. В эту игру я уже не играл, наверное, лет 10. Сэр? Если не больше. Поэтому некоторые тонкости я могу упускать. I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. А вот она и сама дочка. Эшли Грэхэм. Лоргате, каброн! Sorry to have bothered you. Freeze! I said freeze! Какой-то у нас не очень дружелюбный. Опа. Немного спойлеров, походу минус наши напарники. Is everything okay? There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area. Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject. Understood. Кстати, вот эта вот девушка Ханниган, она будет сопровождать нас всю игру. То есть она будет нам помогать в поисках пропавшей Эшли. Так, я помню, здесь вот где-то есть. Так. Да, не очень привычно сейчас. Играл я последний раз на джойстике у Соньки 2, поэтому сейчас буду привыкать к управлению. Так, отлично. Патроны к пистолету. Сразу перезарядимся. Брутальный Леон. Мне почему-то всегда хочется с
целится на левый стик, но стоит на правом, надо будет переставить это. Да, на отвык я уже от геймпада, к сожалению. Так, отлично. 1000 голдишки. А за этот голд мы потом будем покупать и модернизировать наше оружие. Так, а почему у меня на правый стик целится? Я хочу на левый. Надо будет сейчас переставить в настроечках это дело. Как я и говорил, наши друзья мертвы. Так, давайте, наверное, сразу сейчас переставлю. Так, а как? Вот, отличная менюшка. А, переставлю себе целиться на левый стик, потому что реально неудобно. Так. Камера апдаун. Turn right, forward. Так, все. Вот теперь должно быть все отлично. А нет. Скорее всего, это у нас камера up-down. Так. Turn left. Ну ладно, придется тогда привыкать к такому управлению, что здесь не вижу. Да, ладно, буду играть тогда на таком управлении. Я думаю, через время привыкну. Так, а вот это уже неудобно, серьезно. Вот это уже, да. Так, нужно сейчас разобраться. Down, left, right. Все, вот так вот. Да, отлично. Только теперь почему-то он ходит немного по-другому. Боже, с этим управлением как же было все просто на Соньке второй. Когда настройки были вообще там идеальнейшие. Так, вот. Вот, отлично, все. Прицел у нас тоже идет через правый стик. Так, есть, отлично. А еще патроны. Так, трава лечится. Патроны на пистолет. Так, ну чтобы не тратить патроны, можно просто вот таким вот образом ломать ящики с помощью ножа. Кстати, давайте сразу засейвимся. По сравнению с первыми тремя частями, здесь сейв идет всегда, то есть не обязательно искать. Вот в первых трех частях, может, кто помнит, те, кто играли, поймут, там нужно было искать на такие вот печатные машинки специальные картриджи, чтобы можно было
сейвится. Здесь же теперь сейв идет автоматически. Так, кстати, вот этот волк, он нам потом поможет, и мы, у нас был выбор убить его или помочь освободиться. А в дальнейшем прохождении он нам очень сильно поможет. Это такой небольшой спойлер. Ух ты, кстати, растяжечки, я за них уже и забыл совсем. Так. Опа. Нет, други. Кстати, это первая часть Resident Evil, в которой камера наконец-то перешла в вид от третьего лица. То есть до этого, в первых трех частях, камера выбирала такие нереальные ракурсы, что просто хотелось взять и убиться головой об стенку. Сейчас же создатели наконец-то решили проблему с камерой. Они просто перенесли ее на вид от третьего лица. А где ты будешь? А, вон он. Вижу. Так, отлично. Вот еще очень хорошо помогает то, что когда рядом противник, музыка начинает играть, такая, ну, вы слышали только что. Так, кстати, можно комбинировать траву, чтобы она восстанавливала больше хп. Так, есть у нас First Aid Spray, то есть восстанавливает сразу хп. Так, я не помню, как там переносить. А, вот, через Y. Окей. Move Selection, да, тупанул. Рюкзак в дальнейшем будет расширяться. Также существует система склада, то есть автоматически. Я не знаю, каким образом он это делает, но, блин, это реально круто. То есть не нужно не искать никого, никакого НПЦшку, чтобы положить вещи в склад. Так, а вот еще три пацана к нам бегут. Да, конечно, к управлению нужно еще привыкать. Но я думаю, в дальнейшем я привыкну наконец-то к нему. Так, а по-моему... Они, по-моему, не на нас, они пошли говорить. Да, они, кажется, в деревню пошли. Вот мудак. А я-то помнил, что здесь стоял. Все равно тупанул. Ну ладно. Отлично, еще голдишка. Когда первый раз я проходил, я вообще не понимал, зачем столько голды, когда нету торговцев. На самом деле, я потом понял, зачем столько голды. Так вот, отлично, мы пришли в деревню. Сразу с нами связывается Ханиган. Леон, как ты holding up? Bad question, Ханиган. Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful. I'll take a look at it. Thanks. Так, сразу нам предлагают пройти обучение. Reloading на А, но у меня немного по-другому уже все стоит. Так, ну, в принципе, я настроил геймпад под себя, поэтому мне это обучение не нужно. Мне, скорее всего, под Xbox заточено. Да, вот они, наши братаны, которые нас подвезли. Кстати, один из них, а второго нету. Да, жестокая смерть, конечно. Так.
Давайте тогда, наверное, начнем перестрелку. Я помню, кстати, здесь появится чувак с бензопилой, которого вообще к себе пропускать нельзя. Как смачно здесь голову разваливают. Ой, боже мой. Ой-ой-ой. Чувствую, мне сейчас будет гайка. Еще подошли братки. У меня, кстати, патронов уже нету. Так, мне нужны патроны, патроны, патроны. Где гребаные патроны? Можно, кстати, скомбинировать три вот такие вот, и оно нам даст побольше. Да, оно увеличит наше количество хп. Так, Леон, давай. Вот здесь вот можно, кстати, будет отстреляться. О, патроны на дробовик, на дробовика нет. Найс. Еще нас закинуть чем-то. Лол. А, бежи, Леон, беги. Бежи, боже мой, я уже заговариваюсь. Боже, зачем? Патроны. Найс. Te voy a hacer picadillo. La campana. Es hora de rezar. Tenemos que irnos. Отбегались. Чувака с бензопилой не было. Саттлер. Where's everyone going? Bingo? Вот такой вот у нас пролог в игре. Блин, да, конечно, я очень сильно туплю сейчас. Hunnigan. I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here. Leon, you need to get out of there.
Look for a tower and follow the trail near it. Got it. Так, отлично, наконец-то пацаны ушли молиться. Я теперь могу осмотреться здесь. Вот я вангую, сейчас будет очень много патронов на пистолет, при том, что их до этого не было. Так, кстати, замки, по-моему, можно... Да, вот так вот срезать. Здесь у нас 1000 голды. Да, перерыв 10 лет дает о себе знать. Вообще позабывал все, где лежит, поэтому придется осваиваться по новой. Ну, блин, это реально та игра, в которую хочется даже через 20 лет захочется вернуться и перепройти ее. Как я уже говорил, это, на мой взгляд, это одна из самых лучших игр серии Resident Evil. Я играл в пятую, играл в шестую, но в седьмую я, правда, не играл, потому что, ну, блин, она реально похожа очень сильно. Если бы это была под названием не Resident Evil, а под названием какого-нибудь там, я не знаю, Silent Hill или Outlast, что-то типа такого, то да. Вот, кстати, вот он, дробовик у нас. Я немножечко не добежал до него. Лорд Седлер. Кстати, это первый босс, по-моему, будет. А, нет, это последний босс. Первый босс будет немножечко другой. Так. Надо побегать еще по домишкам вот таким вот, поискать оружие, припасы. Кстати, у меня же есть дробовик, да? Отлично. Вот мне еще нравится здесь система прицеливания, то, что все идет как лазерный прицел. То есть нет никакого перекрестья посередине экрана, которое очень сильно дезориентирует тебя. Кстати, вот еще были спрятаны патроны. Прикольно. Так. Они зашли сюда, но нам, по-моему, не сюда. Да, нам нужно найти для начала ключ. То есть, насколько я помню, нам нужно вот сюда вот. Так, здесь еще должны быть ловушки где-то. Кстати, вот еще патроны. Записки. Кстати, уже с нашими фотографиями, то есть за нами следили. Знали, что мы приедем, мы уже подготовились к нашему приезду. Так. Кстати, вот пацаны еще у нас здесь. Так, давайте сразу, наверное, сохранимся. Я думаю, на этом можно будет закончить. Так что, ребятки, если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте. Тогда это была игра Resident Evil 4. С вами был Вест. Всем до новых встреч. Пока-пока.